Сегодня, когда на дворе 21 век, когда людям согласно Конституции даются права и свободы, и эта Конституция должна их защищать, но в городе Мариуполь, в Донецкой области, мы видим совершенно иную картину. Мы, я представляю собой Украинскую Православную Церковь Киевского Патриархата, свято Пантелемоновский приход. Мы два года, начиная с 20 ноября 2009 года, когда община была зарегистрирована в области, добиваемся у нашей местной власти, у госполкома города Мариуполя, мы просим выделить нам участок земли для постройки храма в честь великомученика-целителя Пантелеймона и детского реабилитационного центра для детей-инвалидов. Но до сих пор в течение двух лет мы не можем выбить ни клочка земли. Нам даются отписки, невразумительные ответы. И в конце концов, когда мы оплатили выкопировку, нам снова дан отказ. Терпение лопнуло. Наша община, я настоятель, ее правозащитник голову Галина Владимировна, преподаватели специализированной музыкальной школы, тоже наши прихожане, вышли на акцию протеста перед, под стенами горосполкома. Акция уже длится 10-й день, включая в себя 10 уже 10-й день голодовки. Будем голодать и дальше, пока наконец-то наша, наша власть не поймет, что мы живем на Украине. И на Украине должна существовать украинская православная церковь Киевского патриархата, которая существует и будет существовать, за которую мы боремся и будем стоять до конца.